Vera для победы. Братья и сестры, мы все можем иметь победу в нашем служении, призвании. Если вы уже с Иисусом Христом, это уже есть самый большой критерий, предусловие, самое главное, чтобы иметь победу во всем. То есть, кто бы ты ни был, аутсайдером или кто остальный, ты можешь иметь успех, раз ты уже во Христе Иисусе. Есть победа во всем. Вера для победы. Как служитель Бога, ты уже определен Богом для определенной задачи. И потому что Бог тебя родил для определенной цели, значит, что ты будешь отличаться там. Ты будешь иметь успех там. Бог это уже определил. Он уже тебя определил на успех до твоего рождения. Наша проблема в том, что мы не верим в себя. Но Бог верит в нас. Вот почему Он родил нас. Бог верит в нас. Вот почему Он послал нас в мир. Чтобы именно мы были рождены. Чтобы именно нас послать, чтобы освободить это дело. Бог верит в нас. Где ты работаешь? Ты держишь какие-то рынок, да? Торговли. Я слышал только об одном брате, который хорошей идеей пришел у него на голову. Он говорит: пастор, мы держим какие-то точки на Троещинской рынке. Я говорю: что мне делать об этом? Он говорит: но мы хотим начинать продавать ваши книги там на рынке и евангелизировать людям. Потому что мы стоим вместе целый день, женщины там, они ходят, продают. Но нечем заниматься. И он начинал там проповедовать. И теперь он говорит, что больше 20 человек уже мне тянет. Когда мы будем слушать следующее, когда мы будем рассказывать. Прямо там на рынке, потому что им некогда ходить в церковь. Они по воскресенье говорят: нет, это день торговля, нельзя ходить в церковь. Нельзя уйти с рынка. И он говорит, что у меня уже 20 человек за 2 месяца, которые хотят изучать Библию. Они никогда не слышат такие вещи. Они хотят. Они получают газеты и говорят: ну давай, пришел ко мне, это мужчина. Он говорит: я уже боюсь. Я говорю: почему ты боишься? Я говорю: потому что это слишком быстро растет. Если это дорастет, то что мне делать? Он говорит: я не знаю, что делать с ними. А я хочу заниматься своей работой тоже, он говорит. То есть везде есть возможности. Нам надо только думать. Везде есть возможности. Везде есть возможности. И притом не просто возможность чем-то заниматься, но возможность быть успешным конкретно, Возможность быть успешным конкретно. Ты можешь иметь успех и победа во всем. Успех во всем. Победа во всем. Победа во всем. Возможность с Иисусом. Тот факт, что мы с Иисусом, тот факт, что мы уверовали в Бога, тот факт, что есть всемогущий Бог на нашей стороне, это уже подтверждение, это уже доказательство, что мы можем отличаться, где бы мы ни были, за что бы мы ни взяли с Божьим благословением. Только возьми это с Божьим благословением, молись об этом, знай, что Бог отдает тебе добро, занимайся этим, и ты можешь отличаться. Нет одарованных специальных людей от Бога, мы все одарованы. Помните притчу Иисуса? Он каждому человеку дал таланты. Каждому. Он каждому человеку дал Духа Святого. Каждому. Он не говорит, что Sunday, потому что ты такой особенный, я тебе дам. Вот ты призванный. Мы все призваны. Он всех послал специально. Но если мы смотрим в Библии, какие люди были успешными? Много были призваны, много званых, но мало избранных. Почему? Какое качество отличалось тех, которые были успешными? Я вам скажу, это вера. И сегодня я хочу с помощью Духа Святого построить в вас эту веру, разрушить в вас сомнения, разрушить страх, разрушить чувство неполноценности и построить башню уверенности у вас получится. Вы сможете творить дела Божьи в этом мире. Братья и сестры, никто не был рожден Богом, чтобы один был великим, чтобы другой был маленьким, чтобы один был боссом, чтобы другой был мусорником. Нет, мы все были созданы семенем Бога, чтобы мы стали великими. Бог дал каждому человеку семя. Мы видим семя, одно семя, зерно. Но Бог видит дерево, на котором много плодов. Но не только Бог не останавливается там. Бог не видит только дерево в этом семени. Бог видит дерево, которое много плодов. И еще дерево, где много плодов. Много дерев, где много плодов. Много дерев, где много плодов. И в конце концов, в одном маленьком семени, Бог видит лес. Лес. Каждое семя имеет способность дорасти до леса. Бог не создал лес. Бог создал семя. И положил на землю, и все росло до леса. Поэтому каждое семя, какой бы маленький, какой бы ничтожный ты ни был, ты дорастешь
ibedebe Isusa. Praroshes ki pamazane. Dolesa. Darastios dolesa. Jago darastios dolesa. Luboye semia monje darasti dolesa. Luboye semia. Luboye semia. Het absoluut dat. Shasta me dumale wat bok me asosda shobe ya bil malenkim. Aita niet te semia. If te bie tu de zakreta e tu spasobnost. Nojasa i metu spek. Pa ita mu bok blagas na vil shelove ka tolka dim blagas na venem. Pladis malenki urovne. Ras nojaisa taroi urovne. Kaj de shelove, kaj do semia monje ras nojasa. Apatom vladishis vui. Ni prosa ras nojasa mnoga niet. Isho pakroi zemlu. Vladishis vui. I abladai vapshe zemlo. Ponos tu pakroi zemlu. Kaj de shelove. Потому что написано, что Бог создал человека мужчину и женщину. И благословил их. И сказал, плодитесь, размножайтесь, господствуйтесь и владычествуйте над землей. Он благословил человека. Каждый из нас имеем уже способность и принцип семени действующих в нас. Чтобы мы могли размножаться до беспредельно и господствовать. Так что не думай по маленькому масштабу больше. Свой большие планы. Ты будешь успешным. Я вам уверяю на 100%. Даже если вы не верите в свой успех. Прошу вас об одном. Держите со мной подольше. Держите со мной подольше. Ходите вокруг меня дальше. Ходите в эту церковь постоянно. Если вы даже не верите в себя, даже если вы не имеете никакой возможности, никакого шанса, я вам сделаю шанс. Не надо ждать Бога, я здесь. Потому что Бог уже дал вам все то, что надо, you know. Он уже вложил семя в себя. Он не будет опять посадить дерево. Он не будет опять почву взять, чтобы другого Адама делать. Он уже все в тебя вложил. Поэтому если ты даже сам не можешь состояться, я говорю, мы здесь, мы поможем вам состояться и стать великим. Хочешь, не хочешь. Просто будь рядом, делай всегда, что я тебе говорю, постарайся делать все. И обнаружи себя. И я уже стал кем-то. А я об этом никогда не мечтал. Потому что я здесь, чтобы это сделать. Я не хочу себя решить. Я хочу вот. Кто приходит на мой путь, он должен стать кем-то. Или уйди в другую церковь. Где ты будешь сидеть и умрешь, и идешь на небо спокойно. Где тебя не будут трогать. Но если ты хочешь быть здесь, готовься расти. Готовься быть деревом. Готовься быть лесом. Во имя Иисуса Христа. Вера для победы. Вера для победы. Вера для победы. Вера для победы. Те, которые отличались в Библии, они отличались благодаря веру. Все, которые отличались в Библии, отличались благодаря свою веру. Всякий подвиг, как подвиг совершается. Потому что мы думаем, что только Антоновы подобные могут совершать подвиги. Ломоносовы подобные могут совершать подвиги. Как генерал, который полководец, Жуков подобные могут совершать подвиги. На единственный критерий, который нужно для подвига. Каждый человек способен на подвиг. Абсолютно каждый. Абсолютно. Каждый человек. Даже ты. Абсолютно каждый человек. Серьезно. Но поверь. Может совершить подвиг для Бога. Знаете, что нужно для этого? У всех у них было одно качество. У них была вера, которая не смотрит на лицо, не смотрит на обстоятельства, не смотрит на себя. Вера, неутомимая вера. Вера, которая не жалеет себя. Вера, что я это сделаю. Вера в том, что это поставлено передо мной. Я сделаю это, я состоюсь, я добьюсь. И ничто меня не остановит. Вы знаете, что Бог делает? Бог занимает позицию. Бог тут же занимает позицию за ними, чтобы поддержать их веру. Человек веры не может быть отринут у Бога. Не может быть отказан, не может быть отвергнут. Человек веры получает открытый дверь перед Богом. Поэтому прими решение сейчас, что я состоюсь как лидером. Я буду иметь 100 домашних групп. Я буду поднимать 100 лидеров. 10, 5. Сколько бы вам не пошло на голову, примите решение, и вы состоитесь. Потому что Бог занимает позицию, положение за человеком веры. Почему он это делает? Очень просто. Потому что он уже сказал, что только верой ему можно угодить. Он говорит, что всякий человек, кто имеет веру, автоматически его угождает. Поэтому он автоматически стоит за таким человеком. Как только что он видит веру, все, Бог улыбается, Богу радостно, Бог счастлив.
E on toca skagi tebe sio. Sta uza taboyu, teper sluša moju instrukciju. Уже слушаешь его, и идешь за ним, и уже все у тебя решено. Поэтому я хочу показать это место Писания. Люди, которые одерживали не маленькие победы, но конкретную, серьезную победу в своей жизни. Как они добивались эту победу? Откройте, пожалуйста, Евреям, 11 главу, 32 по 34 стихи. 32 по 34 стихи. И что еще скажу? Не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне, и Ефае, о Давиде, о Самуиле и о других пророках, которые верою побеждали царство. Если кто-нибудь знает, кто хочет побеждать царство, братья и сестры, царства берутся и побеждаются только верою. Написано, он назвал эти имена. Он говорит, Давид, Самуил, Барак, Гидеон, Самсон. И у них было что-то общее. Эти все люди, которые верою побеждали царство. Бог посадил нас на Украину как церковь. Не чтобы хвастаться, не чтобы говорить, вот какая у нас церковь. Вот мы 6 тысяч, 10 тысяч человек. Вот какой у нас песник, прославление. Вот какое у нас здание. Ерунда, детский сад. Ерунда, проснись. Смотри на Бога, о чем Он думает. Бог думает и мечтает о тех, которые берут царство. О тех, которые берут царство. Мы здесь, чтобы реформировать наше общество. Мы здесь, чтобы привести Украину к Богу. Мы здесь, чтобы все увидели, что есть Бог на небе, который создал все, которому всякая плоть придет. Мы здесь, чтобы украинцы не пошли в ад. Мы здесь, чтобы показать искупительную кровь Христа всем и всякому. Мы здесь, чтобы привести нацию к покаянию. Пускай Бог откроет наше сердце. Пускай понимание придет. Пускай откровение придет. Что мы не здесь ради себя, нация лежит у нас в руках, кровь нация у нас в руках, и мы обязаны донести до них Евангелие, которое есть единственная сила, которая может спасать, которая может избавить, которая может искупить, которая может довести эту страну до конечной судьбы. Это в наших руках. Бог поручил нас это дело. Мы брали этот вызов и мы довезем его до конца. Это наш вызов. Это наша судьба. Бог доверил его нам. Братья и сестры, мы должны идти всей силой. Поэтому мы не жалеем себя ради этого. Если надо кричать, мы кричим. Если надо молиться, мы молимся. Если надо рыдать и плакать, мы плачем и рыдаем. Если нужно ездить, путешествовать, мы это делаем. Если нужно проповедовать с огнем, сердцем, всеми фибрами, мы это делаем. Если нужно жертвовать на это делать, давайте это будем делать. Мы живем не ради себя. Мы уже спасены. Мы живем ради страны, ради нации. Это наша судьба. Мы знаем истину, и мы должны передать эту истину другим. Видите, все, кто побеждал царство, это дело только одним оружием. Верой. Которые побеждали царство верою. Люди, которые верою побеждали царство. Люди, которые верою побеждали царство. Люди, которые верою побеждали царство. Царство все еще можно побеждать сегодня для Господа. Царство можно все еще привести к Богу сегодня для Господа. Целая страна может все еще покаяться сегодня. Целое государство может все еще склонить свои колени перед тем царем Господь слушай. Каждая страна все еще может исповедовать, что Он есть Господь слушай, и грядущий царь, искупитель мира, и спаситель вселенной. Все еще могут это видеть. Одна качества не хватает. Где наша вера? Где наша вера, что мы можем это сделать? Что мы уберем препятствия с нашей дороги. Что ничто не остановит нас. Где наша вера? Что Бог с нами, никто не может быть против нас. Где наша вера? Что у нас хватит сила, у нас хватит мужества, у нас хватит дерзновения. Где наша вера? Что Бог поднимет делателей среди нас. Где наша вера? Что мы построим церковь в каждом городе. Где вера наша? Это именно об этом думал Иисус. Когда Он сказал, ребята, когда я вернусь, найду ли я вообще веру на земле? Иисус переживал об этом. Если Иисус придет в наше время, давайте скажем Ему, Иисус, ты найдешь здесь веру. Это будет зависеть от меня и от вас. Это будет зависеть от меня и от вас лично, непосредственно. Люди брали царство верою.
Люди верою побеждали царство. Если вы попали в эту церковь, если Бог вас сюда привел, вы есть поколение из тех, которые берут царство. И мы это сделаем во имя Иисуса. Украина спасется в наше время. Мы приведем эту страну к покаянию. Истина Божья будет написана над этим народом. И все страны мира придут сюда, чтобы увидеть, какую славу Бог изливает над этим народом. Это наше время. Это наше время. Это наше время. Которые верою побеждали царство. Если моя проблема теперь состоится только лишь в том, чтобы побуждать вас начинать домашнюю группу или смотреться за новообращенным, когда тогда мы дойдем до того, чтобы брать страну верою? Давайте начнем откуда-то. Давайте хотя бы на этом уровне мне не придется тратить силы. Давайте будем сберегать силу на самое важное дело, которые верою побеждали царство. Царство можно побеждать, и это делается верою. Мы имеем веру, чтобы это делать. У меня хватит веру, чтобы Бог это сделает. У меня хватит веру, чтобы Бог приведет все, кого нужно, чтобы это сделать. Если кто-то здесь и не занимает свое место, и не выполняет всю силу, потому что Бог его привел сюда, Бог на место его приведет другого. Но мы это сделаем. Но я молюсь, чтобы Бог не заменил вас камнями во имя Иисуса. Мы состоимся. И никакие преграды нас уже не остановят. Моя личная проблема меня не остановит. Которые верою побеждали царство, творили правду. Это значит, творили праведность. Возможно, чтобы посредством веры сделать силу праведности царить в обществе, в городе. Мы можем сделать переворот, духовный переворот для казино и поставить правду Божию. Мы можем творить правду в нашем поколении. Мы можем посредством силу веры перевернуть неправды, искоренять общество неправды и утвердить Божью праведность. Верою творили правды. Братья и сестры, давайте пускай это напишутся от нас тоже, что верою Бога Иисуса, верою в силу праведности мы сделаем так, чтобы люди начали уважать правду, праведность Божью в этой стране беззаконие. Чтобы имя Бога опять наша пословость авторитетом. Чтобы истина опять стала ценностью в этом обществе. Это мы можем делать только посредством веры. Верою люди творили правду. Как наше общество нуждается в правде. Страшно наше общество нуждается в правде. Вот почему мы сеем эту правду по телевизору. Вот почему мы сеем эту правду по радио, по газете. Вот почему я объявил молодежное служение, чтобы молодежь собрались 2 раза в неделю, месяц. Мы хотим творить правду. Мы хотим свергнуть без неправды и беззакония в нашем обществе. Мы хотим это делать верою. Мы хотим быть везде. В министерстве, пускай там будут люди, которые представляют света. Мы хотим быть везде, в аэропорту, чтобы были там образы Божьи, правда Божья царила. В администрации, чтобы Божья правда царила. Везде покрыть Божьей правдой. Это наша сила. Сила веры. На что мы смотрим? Что мы видим? Верою мы можем утвердить правду. В своем предприятии, там где ты работаешь, мы можем творить правду верою. В твоем доме, где ты живешь, мы можем творить верою правду. Правду верою. В твоем подъезде, в твоем районе, мы можем творить правду верою. Это есть реальность. Потому что вера не бывает без дела. Потому что настоящая вера, она действенная. Поэтому, когда мы провозглашаем правду Божью верою, мы подтверждаем это делами. Вот почему мы ходим на евангелизацию, вот почему мы проповедуем, вот почему мы распространяем газеты, потому что мы верим. Как раз наши дела есть выражение нашей веры, Творили правду, творили правду, творили правду благодаря вере. Мы будем творить правду в нашем поколении. Мы принесем Божью правду в этом народе. Мы принесем Божью правду в этот народ, в этот город, Божьей силой. Мы осуществим это. Бог помоги нам во имя Иисуса. Аминь. Те, кого Бог уважает в Библии, имели что-то общее. Они верили, что они могут это делать. И они шли и делали это. Женщины, мужчины, неважно, молодые, старые, творили правду верою. Побеждали царство, составляли целые страны, клонять свои колени перед Богом и провозглашать главенство Иисуса благодаря вере. Которые верою побеждали царство, творили правду, получали обетование. Все, что тебе надо, недре Бога. Все, что у тебя надо, в недре Бога. Все, что тебе необходимо,
Znedre Boga. Ano zakreta w Bogie. I napisane, że eti ludzie poluszali spełnienie obietowanie. Putią wiery. Słuchaj. Obietowanie swoje spełnili, poluszyli obietowanie. Poluszali obietowanie wierą. Какое обетование, на каком обетовании ты стоишь? Какое обетование ты еще ждешь от Бога? Верою мог бы иметь освобождение для себя. Верою мы высвобождаем освобождение, что мы, наш народ, мы будем поклоняться и служить Господу. Верою мы высвобождаем освобождение, что я и весь дом мой будем служить Господу. Верою мы высвобождаем освобождение о том, что мы покорим Китай, арабский мир для Господа. Мы высвобождаем обетование тоже верою. Без веры это само собой не придет. Что делает вера? Когда мы верим, мы исповедуем. Когда мы верим, мы работаем к этому направлению. Когда мы верим, мы бьемся. Когда мы верим, мы бежим. Мы двигаемся, как атлеты, как спортсмены. Верою люди получали обетование. Что тебе Бог обещал сегодня? Верою ты можешь сделать его исполненным. Что, какое обетование Бога, которое было прозвучено в твоем ухе когда-нибудь, ты можешь верою сделать это состоявшееся. Верою люди получали обетование. Что ты думаешь, для чего Бог сотворил тебя? Верою ты получишь это обетование. К чему Бог тебя призвал? Какая у тебя цель в жизни? Об этом мы и говорим. Верою мы получаем это обетование. Мы состоимся благодаря вере. Я верю, что то, что Бог мне показал, Он сделает, и Он не обманется. А я верю, что если это написано в Библии, это сбудется со мною. Я верю Богу, что я не останусь семенем, я стану деревом со множественными плодами. Я верю Богу, что если Бог видит меня лесом, я стану лесом во имя Иисуса. Верою мы получаем обетование. Верою мы получаем обетование. Верою я верю, что я не пропаду. Верою я верю, что я не буду заурядным. Верою я верю, я побеждаю грех. Верою я творю правду. Верою я верю, что не мир меня побеждает, я побеждаю мир. Верою я не смотрю на свое время, на свое положение временное, на свои трудности временные, на свои невозможные. Я творю правду, получаю обетование все равно. То поверишь, что вера творит победу. То поверишь, что вера берет царство. То поверишь, что вера творит правду. Ну, то поверишь, что вера получает обетование. Потому что они поверили, поэтому и о них было написано. Потому что они поверили, мы считаем о них сегодня. Потому что они поверили, Божье Слово исполнило в их жизни. Потому что они поверили, они убедились, что Господь праведный, и Его Слово непоколебимо. Потому что они поверили, они убедили в том, что Слово Божье утверждено на небесах. Потому что они поверили, они убедились, что Господь верою угождается. Братья и сестры, давайте не будем жить зря. Не будем жить зря. Если вам уже посчастливилось попасть на такие собрания, где вы сможете слушать такие проповеди, надо судьбу уже благодарить. И надо уже поступать соответственно. Верою, которые верою побеждали царство, творили правду, получали обетование и заграждали уста львов. Это тоже верою. Верою ты можешь заграждать всякие уста, всяких львов. Ты боишься и думаешь, что они поглотят тебя. Всякие львы перед нами, которыми боимся. Может быть, твой лев, который ты боишься, это одиночество. Ты можешь заграждать уста этого одиночества, духа одиночества. Это лев. Ты можешь заграждать уста верою. Не надо пистолет. Они заграждали уста львов верою. Может быть, твой лев финансы. Ты боишься, что тебе никогда не хватит финансы и так далее. Верою заграждают уста львов. Может быть, твой лев, который ты думаешь, что поглотит тебя, это твоя семейная ситуация, семейное положение. Верою ты можешь заграждать это львов. Может быть, твой лев, который ты думаешь, что поглотит тебя, твои слабости, ты можешь верою заграждать львов. Может быть, твой львов, который ты думаешь, что поглотит проблемы с твоими детьми, ты можешь верою заграждать эти львов. Может быть, это твоя супруга. Или супруг, это есть твой лев, который ты боишься поглотить тебя, ты можешь заграждать уста этих львов. Верою люди это делали. Верою люди это делали. Может быть, твой лев это государство, правительство, эти органы. Ты боишься, ты думаешь, что они тебя поглотят и убьют, и уничтожат. Можно верою заграждать им уста. Может быть, твой лев, который поглотит тебя, это начальство, или это что-то такое. Верою люди заграждают уста львов. Почему, когда бросили Даниила
во рву. Оказывается, что не просто Бог пришел. Это не просто была воля Божья, чтобы лев его не поглотил. Это действие его веры, о чем Библия говорит нам. Это было действие его веры, личной веры. Не Бог пришел. Это было действие его веры. Он был спокоен, и Бог среагировал на веру. Он был уверен, что он видит. И встретится с этим царем опять, и Бог среагировал на его веру. Покажи твою веру Богу, и Бог даст тебе подтверждение. Простери твою веру Богу, и ты увидишь соответствующую реакцию Божию, его действия. Твоей верою побеждали царство, творили правду, получали обетование, заграждали усталого. Какой из них ты сделаешь? Можно все сделать верою. Угашали силу огня верою. Угашали силу огня верою. Угашали силу огня. Их бросили в огонь. Огонь потерял силу пожира. Огонь потерял силу гореть. Потому что они вошли туда с верой. Вера. Просто то, что мы верим в сердце. Тогда скажите, что нам невозможно. Вера для победы. Вера для победы. Теперь я уже смотрю на город по-другому. То, что ты не видишь духа, ты не увидишь на будущее. Верою. Вера для победы. Вера для победы. Верою они избегали острые меча. Верою избегали острые меча. Верою избегали острые меча. Верою. Это вера для избавления от опасности. Всякая опасность, когда твоя вера на месте, минует тебя. Потому что Бог реагирует и дает защиту. Посылает за охрану ангелов. Когда твоя вера поднимается к Богу. Это как антенна, как спутниковая связь. Когда посылает картину тут же на землю. Когда антенна поднимается на небо, Бог реагирует. И посылает это изображение, о чем ты веровал. На тебе верою. На землю. Верою люди укреплялись от немощи. Потому что многие думают, что я немощный, я старый, уже 70, уже 80, я больной. Верою люди укреплялись от немощи. Верою люди укреплялись от немощи. Верою люди укреплялись от немощи. Верою я побеждал всякую мою немощь. Я укрепляюсь на всей моей немощи. Собственной верою. Немощь никогда больше меня не остановит. Именем Иисуса. Верою я укрепляюсь над этой немощи. Никакая слабость меня уже не остановит в жизни. Верою я побеждаю эту слабость. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Это то, что будет. Это то, как ты должен говорить. Это то, что ты получишь в результате. Верою люди были крепки на войне. Я вам скажу, у нас будет много войн. Если мы хотим действительно делать что-то качественное для царства. У нас будут много войн. Но верою люди были крепки на войне. Люди одерживали победу. Верою люди одерживали победу на войне. Люди терпели до конца верою и приносили победу. Моя вера поднимает меня до потолка. Моя вера несет меня вперед, несет победы. Если это оправдалось для них, оправдается для нас. Аминь. Если Бог ради веры отпечатал их имена в Библии, это сработает для нас. Если Бог ради их веры отделил одну главу из Библии и посвятил ни одной теме еще другой, но верой, то эта вера сработает для нас. И мы верою совершим то, к чему мы были призваны. Они еще верою прогоняли палки чужих. Верою погнали палки чужих. Это болезнь в твоем теле, это палки чужих. Ты можешь прогонять его верою. Это нищета в твоем доме, это палки чужих. Это страх в твоей жизни, это палки чужих. Ты можешь прогонять его верою. Это бессонница в твоей жизни, это палки чужих. Это переживание в твоей жизни постоянно, это палки чужих. Можно прогонять их верою. Чувство неполноценности, палки чужих, нужно прогонять его верою. И можно. Это боязнь потерпения неудачи, это палки чужих, нужно прогонять верою. Вера для победы. Вера для победы. Евангелие от Марка 9:23. Иисус говорит, сие говорю вам, что все возможно верующему. Сие говорю вам, что все возможно не только Богу. На одном месте написано, что все возможно Богу. Но в этом месте, что написано там? Если вы сможете веровать, все возможно верующему. Иисус сказал ему, если сколько-нибудь можешь веровать, то возможно верующему. Если сколько может веровать, если сколько-нибудь может веровать, если сколько-нибудь может веровать,
Если сколько-нибудь сможет веровать, если сколько-нибудь может уверовать, если только ты сможешь веровать, если столько сможем веровать, и сможем творить правду в этом народе, если только сможем уверовать, мы сможем принести Божье царство на эту землю. Если только сможем уверовать, если только сможешь уверовать, если только сможешь уверовать, все возможно верующему. Мы приняли решение уверовать. Мы приняли решение уверовать. Мы приняли решение уверовать. И не будет ничего невозможного для нас. Во имя Иисуса. Ты сможешь сам один взять этот рынок для Бога. Ты сможешь сам один взять этот район для Господа. Ты сможешь сам один взять этот дом для Бога. Ты сможешь сам один взять этот бизнес, предприятие, фирму для Бога. Ты сможешь сам один верой, если только сможешь уверовать. Если только сможешь уверовать. Но если только сможешь уверовать. Всякому верующему, женщине все возможно. Мужчине все возможно. Молодому все возможно. Старику все возможно. Если только сможет уверовать. Вера для победы. Мы будем иметь победу во всяких делах во имя Иисуса. Мы не только здесь взяли какое-то хорошее, приятное собрание. Поэтому люди не могут всегда понимать нас. Поэтому люди не могут понять тебя, когда ты знаешь, что ты хочешь. Когда ты человек наполненный верою, ты не можешь уже быть обыкновенным. Ты не можешь уже быть заурядным. Ты не можешь уже поступать как другие. Ты всегда что-то делаешь против течения. Ты всегда идешь против течения. Потому что ты видишь то, что другие не видят. Потому что ты видишь глобально. Потому что ты не можешь больше размышлять и быть маленьким в размышлениях. Братья и сестры, уберите границу. Уберите ограду в своем мышлении. Уберите ограду. Уберите границу. Уберите границу. Уберите лимит. Уберите лимит. Уберите лимит. Уберите лимит. Богу все возможно. Он поднимет нас до того уровня, который мы сами не могли и мечтать. Во имя Иисуса. Давайте начнем смотреть на этих героев по именам. 32 стих. И что еще скажу? Не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне. Кто такой Гидеон? Гидеон был самый последний ребенок в его доме. Он был из самого маленького племени рода в Израиле. А он сам был самый последний, самый маленький из его дома. Кроме того, Гидеон был ужасно боязливым человеком. Он жил в страхе. Он спрятался. Мужчина спрятался там, где тащила пшеницы. Он боялся больше вас. Он был испуган. Но из него, когда Бог научил ему, как он сейчас учит вас, урока веры, из него Бог сделал победителя царств. Царства берущие. Книга Судей, 6 глава, 11 стих. Мы видим его здесь. И пришел ангел Господень сел в Офре под дубом, принадлежавшим Иоасу, потомку Авиезерову, сын его Гидеон. Выколачивал тогда пшеницу, тащили, чтобы скрыться от мадианитян. По крайней мере, вы не скрываетесь, как Гидеон. Вы пришли сюда в такое время, а он был еще хуже вас. То есть, какой бы слабый ты не был, Бог может из тебя сделать самого великого гиганта. Бог знает твои слабости. И Бог знает, как превратить твою слабость в силу. Бог знает, как превратить твою немощь в крепость. Бог знает, как превратить твой грех в праведность. Бог знает, как превратить твое переживание в дерзновение. Бог знает, как превратить тебя из слабого в сильного. Бог знает, и не зря Он проводит тебя через те обстоятельства, через которые ты проходишь. Потому что Он уже принял решение работать над тобой. Потому что Он уже принял решение сделать что-нибудь из тебя. Не зря ты переживал, и единственно переживает то, что ты переживаешь. Потому что у тебя есть судьба, которая не как у другого. И Бог не хочет оставить тебя какой-то, как ты есть. Так что соберись, подними плечо, голову, ровно. Готов сойти с Богом. И таким он был. Он сказал, Господь Бог, 13 стих. Господин мой, если Господь с нами, то от чего постигло нас все это? И где все чудеса Его, о которых рассказывали нам отцы наши? Говоря, из Египта вывел нас Господь, ныне оставил нас Господь и предал нас
Ruki Madianitian. On will absolutно разочарованным человеком. Абсолютно негативным. Он вообще думает, что Бога нет у нас на свете. Ты еще не дошел до этого уровня. Ты ходишь в церковь. Ты хочешь молиться. У него была похуже ситуация. 14 стих. Господь возвел на него и сказал: иди с этой силой твоей и спаси Израиля. Он себя видит немощного. Он себя видит младшего, самого последнего ребенка. А Бог видит у него мощь. Бог тебя видит лесом, дорогой. Ты есть лес. Ты есть лес. Ты есть лес. И ты восстанешь, чтобы творить правду Божию в твоем поколении во имя Иисуса Христа. И спаси Израиля от рук мадианитян. Я посылаю тебя. Пускай это будет слово Божье к тебе сегодня. В кавычках. Я посылаю тебя, говорит Господь. Ко мне, Николай, Татьяне, Оксане, или как вас зовут. Я посылаю тебя. Это слово Бога к вам. Ко мне, Николай, Александра, Вере, Наташе, Ларисе, как говорит Господь. Мы видим себя немощными, а Бог рассчитывает на нас. Иди спаси Израиль. Ты спасешь. Я никто. Ты спасешь. Братья и сестры, его судьба была в том, чтобы он пошел и спас Израиля. У тебя так же, как и он, есть твоя судьба. Ты все равно хочешь слушать этого, не хочешь слушать, ты все равно определен Богом, чтобы кого спасать. Хочешь, не хочешь, все равно так и есть. Ты определен Богом, чтобы бавить кого-то. Потому что тем больше, тем раньше ты станешь, тем лучше. Тем быстрее соберешься, тем лучше. Бог знает, как избавить тебя от твоей слабости. Давайте посмотрим, как он избавил его от его слабости. 7 главу, 22 по 25 стихи. Между тем, как 300 человек рубили трубами, обратил Господь меч одного на другого, то во всем стане и бежало ополчение до Бевшиты, у Сараре, до предела Авел-Мехоли. Это я считаю 7 главу, 22 стих. Близ Табафи. Созван израильтяне из колена Нефаимова, Асирова и всего колена Манасиина и погнали за мадитянами. Гидеон же послал послов на всю гору Ефремову, сказать: выйдите навстречу мадитянам и перехватите у них переправу через так далее, так далее, так далее. То, что я хочу вам сказать здесь. Он думал, что он такой немощный, я даже не могу себя спасать. Поэтому Бог показал ему знамение. Мне не нужна твоя сила, мне не нужна твоя ум. Я не образование. Мне не нужно твое образование. Мне не нужна твоя мощь. Мне не нужно твои связи. Тебе ничего не нужно. Ни связи, ни деньги, ни университет, ни образование. Тебе нужно только я. Поэтому, когда Бог его послал на фронт, Бог даже не позволил ни ему, ни его 300 человек, не позволил им даже поднимать свой меч. Бог говорит: это я буду это делать. Все. Чему Бог тебя посылает? Не думаешь, ты это будешь делать. То, что Бог требует от тебя, верить, что ты это сделаешь вместе с ним. Да, только что пойдешь, только послушайся. То, что ему надо, это послушание. Ты только сделай, послушайся, пожалуйста. Как только что ты послушаешься ему, обнаружишь, что слушай. Не даже ничего не пришлось делать. Он все делает. Он все делает. Это не воинством, это не силой. Я думаю, что из всех пасторов Украины я больше всех живу в покое. Я больше всех не беспокою, не переживаю ни о чем. Это дела веры. Ты знаешь, что ты сможешь делать. Ты веришь Богу, что он это сделает. Ты ставишь перед собой целью. Ты идешь к этому, трудишься в этом направлении, подбираешь людей, готовишь людей, толкаешь людей к этой цели. Все. Слушаешь то, что он говорит, какое направление. Старайся творить то, что ты сможешь делать максимально. И все. Оно слишком легко. Она легче, чем вы думаете. Легче, чем вы думаете. Видите, я не худею. Наоборот, у меня есть проблема, как худеть. Не по 40 дней каждый день. Просто я хожу с Богом. Не так тяжело, как вы думаете. Бог превратит твою немощь в силу. Он это сделал для Гидеона. В чем была вера Гидеона? Написано, что он верой побеждал царство. Потому что он видел себя последнего. Из последней колени. Бог говорит: иди. Он рискнул, он пошел. Бог говорит, что сократить армию, чтобы 30 тысяч пошло после сотни тысяч. Это сумасшествие. Он послушался. Он все равно пошел. Это как на самоубийство. Он пошел, 300 человек. Он пошел. И это не было самоубийство. Бог шел впереди него.
Всякий чоловік, хто йде по вірі, Бог йде перед нього. Вот что такое вера. Это прелесть веры. Прелесть веры. И в 8 главе, 28 стих, написано о нем. Так смирились мадитяне перед сынами Израиля, и не стали уже поднимать головы свои, и покоилась земля 40 лет в дни Гидеона. Он принес покой 40 лет своей земле благодаря вере. И Библия говорит нам, что он это сделал через веру. Евреям 11:32, возвращаемся туда. Кроме Гидеона, и еще что скажу, не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне. Мы уже слышали о Гидеоне, который верою принес покой на 40 лет своей земле. Один человек. Верою шел на битву. Один человек. Верою, будучи в рабстве, поднял бунт, армию против господина, страну, которая владычествовала над ними. И верою вышли из рабства. Верою. А Вараке, другой человек, о котором Бог говорит нам, что верою побеждал царство, это Варак. Кто такой Варак? Варак это человек, который тоже книга Судей, 4 глава, который брал и принес победу, творил правду, побеждал верою и принес победу Израилю через веру. В чем было выражение веры Варака? Вера Варака заключалась в том, что Бог ему сказал, он был командующий армией, он был генерал армии, а Бог ему сказал, чтобы он пошел послушание женщине, пророчице. Будучи генералом, чтобы ты пошел и быть подчинение пророчице. Это большое дело, особенно генералом, офицерам. Некоторые мужчины тяжело подчиняться даже своей жене дома. Они думают, что только жены должны подчиняться мужьям. Но написано, что подчиняйте друг другу. Повинуйтесь друг другу. Но тут Бог, самый большой экзамен, который он дал ему, иди послушайся ей. Она будет говорить, как Бог для тебя. И он стал рабом почти. Генерал становится рабом у женщины. Не бывало. Это было первое выражение веры его. Это о чем говорится. Бог может поставить тебе сотрудничество с любым человеком. Женщина или мужчина, или который ты думаешь, что ты лучше них. Ты умнее их. Ты имеешь образование больше них. Или ты мужчина, или ты способный, или ты имеешь какие-то преимущества перед ними. Если Бог тебя поставит под ними, подчиняйся. Первое его подчинение не делается без веры. Подчинение и послушание любому человеку это вера. И это единственный человек, который не был первое лицо, который Бог поставил в этой книге из-за его послушания. Послушание и подчинение требует веры. Некоторые из нас мы призваны работать с кем-то или служить кому-то, быть подчинение кому-то, но необходимо, чтобы вера и терпение, чтобы именно через веру мы имели сообщение, а мы имели терпение, мы имели послушание и смирение. Послушание, смирение и подчинение. Это было выражение веры Варака. И благодаря этим качествам он под руководством Деборы творили победу для Израиля. Принесли победу. Это 4 главы, 5 главу Судей, особенно Судья 4, 14 стиха по 16. «И сказала Девора Вараку, встань, ибо это тот день, который Господь предает Сисару в руки твои. Сам Господь пойдет пред тобою. И сошел Варак с горы Фавора, и за ним 10 000 человек. Тогда Господь привел в замешательство Сисару, и все колесницы его, и все ополчение его от меча Варакова. И сошел Сисара с колесницы и побежал пеший. Варак преследовал колесницы его и ополчение до Хорошев-Гаима, и пало все ополчение Сисарина от меча. Не осталось никого». Вы видите, да? Кто сказал ему идти за Сисарой? Кто? Пророчица Дебора. И он, как верный слуга, пошел и сделал. И была победа в его послушании, в его смирении и его подчиненности. Следующее, Евреям 11, 32 глава. Не достает мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне. Бог говорит, что Самсон тоже, благодаря веру, творил правду, побеждал царство. Благодаря веру, заграждал уста львов. Когда мы говорим и думаем о
Samson, me pachimuta duma, akakumta silash, muscule, chelovek giganta e tak dalej. No eta ni bilatak. Eta ni bilatak. Samson ni bil drug metrove. Eta Goliath bil drug metrove. Samson bil normalnim chelovekom. Как я размером, он не имел мускулы какие-нибудь. Не. Пускай это разрушает вашу религию, но это правда. Он не имел физические данные, которые отличаются от других данных. Все, что он сделал благодаря веру Бога, потрясающе. Он разорвал челюсть, он разорвал льва голыми руками благодаря вере. И ты можешь то же самое делать. Даже не дотрагиваясь до льва, ты можешь убить льва верою, не дотрагиваясь до него. Как женщина, как девушка или как мужчина, ты можешь убить льва, ты можешь делать те же самые подвиги верою. Он не был гигантом, но абсолютно. Он не был двухметровым, но абсолютно. Он не развивал мускулы, нет абсолютно. Бог говорит нам, что он это все сделал благодаря вере. Это потрясающе. И ты можешь то же самое делать. В чем заключается его вера? Его вера заключается в том, что он сумел идти против все равно этого льва. Он мог идти и все равно сумел идти против единодушно, идти против 1000 человек. Убил 1000 человек. Челюсть осла. Вы представляете себе, один человек, который обыкновенный, побеждает 1000 человек армию. И он мог голыми руками идти против целого государства и принес мир своему народу. Он бы сомневался, что просто волос, но он уверовал, что силу Бога, который помазал его. Он уверовал в силу этого помазания, который его в голове. А это помазание уже на нас. Дух Святой в нас. Мы можем творить правду верой. И это тоже есть в сути. Если вы хотите считать, можно считать об этом. Самсон был нормальным человеком. 14 глава Исудей. 14 глава, 5-6 стихи. «И пошел Самсон с отцом своим и с матерью своей Финафу. И когда подходили к виноградникам фимнавским, вот молодой лев, рыкая, идет навстречу ему. И сошел на него дух Господень, и он растерзал льва, как козленка, а в руке у него ничего не было. И не сказал отцу своему и матери своей, что он сделал». Я вам скажу, что это просто действие веры. Иисус Христос сделал то же самое практически. Иисус это сделал. Евангелие от Матфея, 8 глава, 28-29 стихи. Растерзать львов верою, как Самсон сделал, ты можешь тоже делать. «И когда он прибыл на другой берег, в страну Гергесинскую, его встретили два бесноватые, вышедшие из гробов, весьма свирепые, так что никто не смел проходить тем путем. И вот они закричали: «Что тебе до нас, Иисус, Сын Божий? Пришел ты сюда прежде времени мучить нас». И что вы думали, Иисус сделал? Он заставил их преклониться перед ним. Словом уст его. Никто не мог ходить вообще там. Никто не может вообще проходить, потому что они уничтожали их. Но своей верою Иисус не побоялся этих злых духов, которые в этом режиме. Он изгонял их, заставлял их поклоняться ему. Что не будет мне ничего. Верою. Братья и сестры, вера творит победу. В твоем служении у тебя нет проблем, когда у тебя есть вера в Бога. То, что Самсон делал, вера то же самое есть в тебе, который в Самсоне. Эта вера творит тебе правду. Твоя вера победит сатва. Обыкновенный человек. То есть вы знаете, что пастор Сонный обыкновенный человек? Я поверил в это служить с Библией. Я не получил помазание ни от кого, никто не молился, особенно для меня или что-нибудь. Нет. Все уже молятся после того, как уже есть все, как я уже сделал все. Просто верить в Библию. Что если Бог это сделал, я верю Богу. Верой мы побеждаем царство. И Евреи 11:32. Не достает мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне и Иефае. Что такое Иефае? Что он сделал? Судей 11, 1 по 5 стихи. У него были подвиги верою. Когда он родился, его выгнали из города. Его выгнали из его отцовский дом. Его сделали беспризорным. Если какой-нибудь бомжей здесь, он стал бомжем. Он стал беспризорным. Он стал уличным ребенком. И все равно имел достаточно веру Бога, чтобы состояться. Без папы, без родителей, без народа, без города. Они даже его из города выгнали. То даже сегодняшние бомжи еще им повезло, что они в городе еще живут. Они вообще его в лес выбрали. И он говорит: нет, я выберусь. Я продержусь до конца. Я состоюсь все равно. Даже если я буду один в лес с животными и с Богом, я состоюсь, и он состоялся. И он стал огромным воином. И когда тяжело, уже стало тяжело своему народу, им пришлось обратиться к нему, который был изгнан однажды из города, чтобы он освободил их. И верою, его второй подвиг,
Верою он простил своего народа. Третий его подвиг верою он стал царем над этим народом. Первый его подвиг, когда он был маленький ребенок, его выгнали из города. И он сказал, что даже в лесу я один остаюсь. Некоторые из вас кто-то выгнал вас. Родители отказались от вас, родственники, муж бросил. И вы думаете, без мужа я еще ничего не стану, я еще никем не буду. Вам нужна вера Ефай. Его вообще выгнали, когда ему было 9 лет или сколько лет ему было. Вообще его выгнали, и вообще из города, из дома, из повсюду. Он стал беспризорным. Один сам получил образование. Один сам стал лучшим воином. Один сам вырос, один сам образовал себя, создал армию. Один. Это была его первая вера. Первое выражение его веры. Второе выражение его веры. Когда нужно было, когда он уже стал великим, это нападали армию филистимскую на его страну, и вся страна не могла выиграть войну. Им пришлось обратиться к нему, ребенку, который они выбросили когда-то. И верою он простил своего народа и вернулся. Это его второе. Чтобы простить, нужно веры. Многие из вас обижены на все. Обижены на Горбачева до сих пор. Обижены на Ленина до сих пор. Обижены на Брежнева до сих пор. Из-за него я не могу состояться. Обижены на страну. Почему я родился в этой проклятой стране? Пенсию мою украли. Перегатаны, это самое. И книжные пропали. И обижены на все. И сидите там плачете. Вам нужна его вера. Вера Ефай. Чтобы перестать жаловаться на судьбу и вопреки течению, вопреки обстоятельствам идти и состояться. Он верою простил своего народа и вернулся. Третий его подвиг. Он верою опять стал царем над этим народом. Он дал им пословие. Прежде чем я буду воевать за вас, уверен, что он победит на войну. Он говорит, что дайте мне соглашение, дайте мне обет, что когда я вернусь, вы поставьте мне царем над вами. Верою он это сделал. И действительно он выиграл. И он стал царем. Кто сказал, что ты не сможешь стать кем-то? Кто сказал, что ты не сможешь стать великим? Кто сказал, что ты не сможешь стать? Твоя вера определит, станешь или не станешь. Станешь или не станешь. Твоя вера определит, станешь или не станешь. И когда ему было тяжело, очень тяжело, когда ему пришлось одному идти против целой армии, он дал Богу обет. Верою тоже. Это было его четвертый подвиг. Он дал верою обет Богу. Первый, кто придет мне на дорогу после моей победы, после возвращения, если я побежу на этой войне, я принесу эту жертву тебе. И вы знаете, когда он возвращался, это была его единственная дочка, ребенок, который пришел ему. И верою он отдал своего ребенка Богу. И написано, что эта девушка пошла на гору, она отдала свою жизнь Богу, она дала жертвой, она отдала себя как жертвой. Не могла выйти замуж и ничего. Это вера нужно было это сделать. Кто бы тебя не списал, его списали окончательно, но он пошел против приговоров людей и стал человеком. Евреям 11, 32 стиха. И что еще скажу, не достанет мне времени, чтобы повествовать о Гидеоне, о Вараке, о Самсоне и о Иофаи, о Давиде, о Самуиле, можно говорить, которые верою побеждали царство